холодно. Съездил бы в лес по дрова, Емельшка. Да как же я поеду, матушка? Ведь у нас царь-батюшка последнюю лошаденку отобрал. Ну тогда, Емельшка, поди хоть воды принеси. Вместо щей похлебаем. Подмышкой, злой морозище мороз, ты имелю не мороз. Не дрожь мои заплатки, не кусай. Щука! Ага, попалась, голубушка! Нет, не отпущу. По мне мои детки малые плакать будут. Ну, коли детки малые, плыви себе на здоровье. Хочу. Чего хочу? Хочу, чтоб ведры сами в избу пошли. А? Будь по-твоему, повторяй за мной. По щучьему велению. По щучьему велению. По моему прошению. По моему прошению. А ну-ка, ведра! Ступайте в избу сами! Ступайте в избу сами! Ай ты щука! Удружила! Да я тебя на прощание поцелую! Thank you.
видали? А? Что ж, матушка, на мороз без шубы вышли? Непорядок это. Да что ты, Емелюшка, какая-то... По щучьему велению, по моему прошению, яви сюда шубы лисья, полушалок шелковый. Матушка, где вы? Я здесь. Царской дочери есть не дают. Отведай, царевна, гуся. Гусь белокрылый с яблоками, с черносливом. Вкуснота. Вкуснота. Боюсь. Гусь кусается! Кусается! Да он не живой, царевна! Да он жареный! Все равно боюсь! Он и жареный кусается! Ведай, царевна, мороженое так во рту и тает. Вкуснота. Ой, холодно мне, холодно! Заморозили вы, заморозили вы, холодно вы, совет, царь-батюшка, призвать к царевне доктора заморского. Есть такой?
Есть. По имени Микс, по фамилии Турка. Это какая такая Турка, а? Да не Турка, а доктор Микс Турка. Ну вот, я и говорю, вещая каурка, а? Ага. Царь-батюшка, прикажи, пусть бегут гонцы во все концы. За моря, океаны, за горы великаны, пусть они кликнут клич. Кто царевну несмеянну рассмешить потесит, за того ее царь замуж отдаст. Будь по-твоему, генерал, получай за совет. Рубь серебром. А пока наше царское спасибо. Ура! А ну-ка, дрова, берите сами, кладитесь в сани. Ты боишься, Мишенька, иди сюда, будем водиться, ну. Ой-ой. Полегче, брат. Голодно, ребятишкам? Яви сюда меду, три колоды. Ха-ха.
Царскую дочь смешить. Царь прикажет, дураки найдутся. Ну ты ищи, а мне некогда. А ну-ка, сани, ступайте домой, сани. Я тебе покажу, мужичка, дрочь. Погоди, парень, погоди, я тебе сладь сделаю. Тебя-то мне, парень, не надо. Поедем к царю, а? Сказал, не поеду. Ежели я царю нужен, пусть сам ко мне приедет. А он мне совсем без надобности. А-а-а. По щучьему. По щучьему. Молодец, Мишенька. Холодно ребятишкам. Обернись, зима лютая, летом красным. Прочие.
Гаврила Гаварилла. Князь Гаврила говорил, у Гаврилы много сил, он над Димедином махался на свете по бивахам. Кармар, разговары, кармар, на две пары, кармар, на две пары, кармар, кармар. Руки, крюки, зубы, щуки, руга нас на всякие штуки, и лицом Гаврила князь не ударит тоже в грязь. Кармар, разговары, кармар, кармар, король Толстопуз и его племянники. Из страны, где растут леденцы и пряники. Убрать? Хоть вам! Карл Карлыч, малыш, всем хорош, только ростом не вышел. Ой, два! Иноземный гость Мухаммед Аха. Из страны, где водится халва. Инуга. Да. Таху-ваху, ляху-вахимины, ха-ха. Таху-ваху, ничего не понимаю. Ну, кто тут из вас ихнему заморскому разговору обучен? Я, царь-батюшка, обучена. И я тоже. Ишь, какие прытки. А ну, переведите, что он сказывал? Он, царь-батюшка, сказывал, что птица-ученый на все вопросы человечьим языком ответы давать может. Ну, скажи, птичка-невеличка, как тебя звать, а? Да твой пупка! Батюшки. Ну а его как звать? Халупиротка. Чего, чего? Рыжие глаза обвинуши. Кто кого душит? Звать. Как? А? Царь, царь! Дурак! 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 Вон! Всех вон! Вместе с попугаем убрать! Всех вон из своего царского дворца! На кол посадей! Посадить! На кол посадить! Подожди!
Нашел! Чего нашел? Есть на деревне мужик имея. Чего не пожелает, все сбудется. И такой же рассмешит царевну. Рассмешит? Да где же он? Давай его скорей! Почему не привел с собой? Я вел, а он идти не желает. Говорит, если я царю нужен, пускай сам царь ко мне приедет, а он мне совсем без надобности. Вот он какой! Генерал, предоставить мне мужика земелю. Рад стараться, царь-батюшка. А ежели не доставишь и тебя, и всех холопов твоих на кол посажу и повешу. Премного благодарен за твою царскую милость. Ач два. Ура! Поди, не гневи царя-батюшку. А его матушка что гневи, что не гневи. Один черт. Ай, о. Что ж ты, Емеля, упираешься, а? Царского приказа не слушаешься. Ух, ай, два, ха-ха. Не про меня царский указ писан. Что? Царь ищет дураков,
а имели не таков. Не пойду, повторю. Ирл! Алович! Но. Пикина перевес. Ужать Емелю приступом. То-то! Емелюшка, поедем с нами во дворец. А то нас царь-батюшка всех на кол посадит. Мы люди подневольные. Милуйся, Емелюшка. Ну, чтоб безвинных людей на кол не сажали, ладно, поедем. А на чем ехать? Ай, да, левый. Ха-ха, ну это ты сам левый, а у меня ноги не казенные. Пощучу, миленье, по-моему, пошли. Становись, ребята! За мной! Вдоль по речке, вдоль да по казанке, сидит селеден плывет. По березку вдоль да по крутому добрый молодец идет. Значит, ты правым глазом шибче платишь, чем левым. А? Нет, не шибче. Нет, одинаково. Обоими глазами одинаково. Кому мои кудри, кому мои русы достанутся, раз чисто нет. Доставали кудри, доставали трусы, красные девицы чистоте. Она их чешет, она их гладит, голову, голову.
гладят. Посмотри на меня, дочка. Ну, засмейся. Ты с ней будешь делать? О, царь, батюшка! Царь! Меня здесь нет! Честь имею! Ай-па! Ты кончил на Так это ты, Емеля, и есть? Да. А ты кто такой будешь, а? Я? Царь! Разве не видишь? Царь! Такой маленький да плюгавенький. Да тебя пальцем пнешь, ты и рассыпешься. Ань-два! Левый, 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 левый. Смеши царевну, да поскорей! А я все равно не рассмеюсь. Не засмеешься? Нет. Посмотрим. Thank you.
это жених. Вот это жених. Теперь лотков честным пирком. Да и за свадебку. А полоумели бабы. Это мужик немытый, нечесанный. Ну, как же я могу за него царскую дочь отдать? Пан, да ты очумел, что ли? Сейчас же пошел в бан из моего царского дворца. В бан! Вон! Емелюшка, возьми меня с собой! Ну, опять заревела, как белуга. Возьми, Емелюшка! Да на что мне такая плакса нужна? Ха! Мне нужна жена веселая, да работящая, а не бездельница. Емелюшка! Я больше реветь не буду. Я буду веселая. Я буду работящая. Ну, если так, будешь работящей. Ага. Дело другое. Садись, что ли. Догнать! Схватить! Повесить! Ко всех посадить, схватить, поймать, догнать, повесить. Не смеяна и пригожа и румяна, эх, весело с тобой вдвоем мы царевна заживем. Я не буду больше плакать, разводить паром их слякать. Весело с тобой вдвоем мы царевна заживем. Быстро кони, вы за печкою в погоню. Хоть скачи, хоть не скачи, не догнать нас до печи. Thank you.
Чуть велей. Ступай печь домой, привези сюда матушку. Ты честной народ. Емелюшка! Да поскорей возвращайся! Красота-то какая, Емелюшка! Озеро бы еще сюда с лебедями. Тогда век отсюда уйти не захочется. Пощучу, Веленю. Это Маша, невеста наша. Красавица-то какая! Дай я тебе поцелую, Машенька. Емелюшка, где же жить мы будем? И жить будет где? Возьмешься ты за дело, станешь мигом весела. Далеко ты, Емелюшка, прощать нами.